Здравствуйте! В эфире программа «Патруль», и я, ее ведущая Анастасия Маслова. Осторожно, дети! В Туве участились случаи ДТП с участием несовершеннолетних. Кто виноват и что делать? Один подделал паспорт, чтобы сдать ЕГЭ, другая за изменение паспортных данных брала деньги. Похожие истории с разным финалом. По-крупному 3 человека задержаны по подозрению в краже 31 тонны угля. И, как обычно, интернет-обзор происшествий, обсуждаемых в социальных сетях. Все это в нашем выпуске сегодня. Начнем. Травмоопасный маршрут. Подросток пострадал в ДТП на улице Шахтерской в Кохеме. Авария произошла 5 июня. По прибытии на место происшествия сотрудниками полиции было установлено, что водитель «Газели», двигаясь по маршруту номер 15, при повороте налево не предоставил преимущества в движении и столкнулся с «Тойотой». В результате пассажиры маршрутки с места аварии госпитализировали. Известно, что оба водителя визуально были трезвы. Взяты анализы для установления состояния опьянения. Все обстоятельства устанавливаются. А в Брунхемчикском районе под колесами машины оказались 2 4-летних мальчика. Авария произошла в Агдавураке 1 июня. Установлено, что 44-летний водитель УАЗа совершил наезд на детей, которые внезапно выбежали на проезжую часть. В момент происшествия мальчики находились без сопровождения взрослых. Детей с места ДТП госпитализировали. Сотрудники ГИБДД сейчас выясняют все подробности случившегося. Проверка проводится также в отношении законных представителей мальчиков. Нужно сказать, что за последнее время аварии, в которых пострадали дети, происходят с пугающей регулярностью. В мае произошло 5 дорожно-транспортных происшествий с участием детей. В целях предотвращения детского дорожно-транспортного травматизма в городе Кызыле проводится профилактическое мероприятие «Внимание, лето». Госавтоинспекция напоминает водителям о неукоснительном соблюдении правил дорожного движения и соблюдении скоростного режима. Родителям напоминает детям о безопасном поведении на улицах и проезжих частях. Общую статистику ДТП с пострадавшими за минувшую неделю узнаем в сводке ГИБДД. В период с 29 мая по 4 июня на территории республики было зарегистрировано 9 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 1 человек погиб и 9 получили ранения. С участием детей зарегистрировано 3 дорожно-транспортных происшествия, в которых 4 несовершеннолетних ребенка получили ранения. За управление транспортными средствами в состоянии опьянения задержано 80 водителей, в том числе 6 автоледи. 10 лет лишения свободы могут получить 3 жителей Тувы. Они подозреваются в краже угля, причем в приличных объемах. Предварительным следствием установлено, что злоумышленники заранее договорились и распределили между собой роли. С одного из обществ с ограниченной ответственностью Кызылского района с целью обогащения они загрузили и вывезли 31 тонну угля, причинив тем самым компании материальный ущерб на сумму около 79 тысяч рублей. В настоящее время задержанным предъявлено обвинение, в отношении них избрана мера пресечения в виде домашнего ареста. Расследование уголовного дела продолжается. А теперь о происшествиях, случившихся за пределами нашего региона и вызвавших общественный резонанс в социальных сетях. Страшная авария произошла в Новосибирске на минувшей неделе. Ужасающие кадры с места ДТП шокировали пользователей всемирной паутины. Впечатлительных просим на время отойти от экранов телевизора. Эта автомобильная авария унесла 4 жизни. Ночью на улице Гагарина 45-летний водитель «Тойоты» не справился с управлением и врезался в опору линии электропередач. 3 пассажира в возрасте от 20 до 22 лет скончались на месте. Водитель умер в больнице. По некоторым данным, он был пьян. Еще одна крупная авария и вновь в соседнем с нами Новосибирске. 2 иномарки столкнулись на Ипподромской магистрали. От сильного удара обе «Тойоты» получили серьезные повреждения, а водителя одной из них зажало в салоне. Другой водитель оказался на газоне без сознания. Автор публикации утверждает со ссылкой на очевидцев, что одну из иномарок выбросило со встречной полосы. К счастью, все остались живы. А это видео из Санкт-Петербурга. На этих кадрах 2 мужчин не могут поделить женщину. Правда, это вовсе не любовная история, и имеет она криминальный подтекст. Как сообщают авторы публикации, в подъезде одного из домов северной столицы гражданин Таджикистана напал на 41-летнюю женщину. Он выждал жертву на лестничной площадке и, угрожая ножом, заставлял женщину пустить его в квартиру. Сосед, оказавшийся рядом, попытался защитить знакомую. Молодой человек удерживал женщину за куртку, убеждая преступника в том, что ему следует
следует прекратить свои действия, так как он находится под наблюдением камер. Такая настойчивость разозлила мигранта, и он, пригрозив мужчине ножом, стащил женщину вниз по лестнице. В результате нападавший отпустил жертву, но отобрал сумку с банковской картой, телефоном и 16 тысячами рублей. По горячими следами 27-летний гражданин Таджикистана был задержан сотрудниками полиции. Если вы стали очевидцами чего-то интересного, делитесь информацией в нашей группе ВКонтакте «Тува в объективе». ЕГЭ – серьезное испытание для выпускников, да и подход к сдаче экзамена с годами стал, мягко говоря, суровым. Запрещено пользоваться и даже проносить на место проведения экзаменов телефоны и другие электронные гаджеты. На всех пунктах сдачи присутствуют наблюдатели от общественности. Введена уголовная ответственность за придание огласки экзаменационных материалов. За 8 лет проведения экзамена, казалось бы, все лазейки перекрыты. И дальше мы сможем наблюдать только честную сдачу. Но нет, 18-летний козылчанин, чтобы поступить в высшее учебное заведение, попросил друга сдать экзамен за него. Однако комиссия заметила обман. Студента выдворили из аудитории и тут же сообщили об инциденте в полицию. Как из ваших показаний, я поняла, что вы хотели сдать экзамен в общеобразовательной школе ЕГЭ за своего друга. Кто вам помог подделать паспорт? Я сдавал экзамен за своего друга. Мне подделать документ помог друг. В ходе дознания установлено, что учащийся одной из школ Кызыла воспользовался чужим паспортом с вклеенной фотографией для сдачи единого государственного экзамена. В нормативных документах указано, что у лиц, нарушивших правила, экзамен будет считаться несданным, а его результаты аннулируют. Так как ЕГЭ одновременно является и вступительным экзаменом в университет, студенческая скамья в этом году для нарушителя оказывается закрытой. В ходе дознания установлено, что учащийся общеобразовательной школы города Кызыла воспользовался чужим паспортом с целью сдать централизованно проводимый в Российской Федерации единый государственный экзамен за своего друга. Учащийся был замечен у аудитории на входе пункта приема экзамена учителями школы, которым он предъявил поддельный паспорт. И еще одна история, связанная с главным документом гражданина. Новый паспорт и нет кредитных долгов. В Туве вынесли приговор бывшей начальнице одного из территориальных пунктов отдела Федеральной миграционной службы по республике Тыва. Она признана виновной в коррупционном преступлении. В этом деле 14 эпизодов. Как установили сотрудники Следственного комитета, женщина предлагала изменить паспортные данные тем, у кого есть негативная кредитная история. Естественно, за вознаграждение. Желающих искала через знакомых. Таким образом, за несколько месяцев бывшая начальница незаконно заменила, оформила и выдала новые паспорта 14 гражданам. При этом получила взяток на общую сумму 175,5 тысяч рублей. 3 человек из числа взяткодателей осуждены к штрафам. Одно уголовное дело прекращено в связи со смертью обвиняемого. Остальные фигуранты привлекались в качестве свидетелей в связи с освобождением от уголовной ответственности. А вот бывшей начальнице одного из территориальных пунктов миграционной службы назначено наказание в виде 5 лет лишения свободы со штрафом в размере 900 тысяч рублей. Правда, отбывать наказание женщина будет после достижения ее ребенком 14-летнего возраста. Это все на сегодня. Напоминаю, вы также можете стать соавтором программы «Патруль». Сообщайте о происшествиях, в которых стали очевидцами, по телефонам, которые на экране, а также присылайте ваши материалы на электронную почту редакции. Увидимся с вами ровно через неделю. Берегите себя и своих близких. До свидания.